Google выкатил в доступ новые инструменты для работы с изображениями. Один рисует все с нуля, другой редактирует фото. Imagen 4 и Nano Banana. Посмотрим, какие у них есть возможности, и поделимся идеями, как их использовать. Поверьте, там есть на что посмотреть. Google AI Studio — это бесплатная веб-платформа от Google, предназначенная для экспериментов с различными моделями искусственного интеллекта компании. Нужна регистрация через Google аккаунт. Жирный плюс — все бесплатно. Минусы может быть ограничено, и это все-таки тестирование не всегда может работать корректно. Но плюс лично для меня перекрывает все минусы. Мы уже показывали некоторые инструменты, ссылка на видео будет в описании. А сегодня все об изображениях. Хочется очень быстро показать четвертый Imagen и новый редактор со звучным названием Nano Banana. Вот о нем будет подробно, и поверьте, оно того стоит. Сначала Imagen 4. Это четвертое поколение модели генерации изображений от Google. Заявлено, что здесь повышена реалистичность, лучшее понимание контекста и быстрое время генерации при сохранении высокого качества. Правда ли это? Давайте посмотрим. По настройкам в тестовой версии не густо. Выбираем модель. Тут есть 3 вида четверки: база, ультра и фаст. Ультра звучит солидно, попробуем на ней. Далее можно выбрать соотношение сторон и разрешение самого изображения. 2К, конечно же. Можно еще установить количество генераций, но это уже по желанию, у меня будет одна картинка. Ну и если мы тут быстро, давайте тогда попросим его создать реалистичное фото людей. На улице, осенью, в городе. Ждал совсем недолго, и вот результат. Я думаю, вы и сами все видите, что тут комментировать. Хорошо, фокусировка, свет, тени, все присутствует. Проблемы только с текстом на баннерах. Вот это пока очень тяжело победимо. А может специально, чтобы не было узнаваемых брендов и так далее. Фото можно скачать, скопировать и отправить прямиком в ваш диск, если свяжете его со студией. Ну и попробуем что-нибудь мультяшное. Пусть Дарт Вейдер печет блины. Промпты специально абстрактные. Чем точнее промпт, тем ближе результат к вашей идее. И тут получилось довольно мило. Да, сейчас много отличных генераторов изображений, просто тут бесплатно и довольно много попыток. А качество очень приличное. Но сегодня все-таки самое важное — Nano Banana. Это новый, но уже успевший пошуметь редактор изображений. И, честно скажу, абсолютно заслуженно пошумевший. Потому что возможности у него реально огромны. Если Imagen создает изображение, то здесь можно работать уже с готовыми. Поиграть с настройками в принципе негде. Ползунком температура можно регулировать креативность нейронки, в доп. Настройках управлять ограничениями. Но они будут по умолчанию, цензура все-таки работает. В общем, особенно можно и не трогать. Теперь рассмотрим идеи, что можно делать с помощью Nano Banana. Постараюсь на примерах раскрыть ее возможности. Начнем с простого. Это же редактор. Добавляем свое фото. Помните, все делали себе аватарки в стиле Pixar и аниме с помощью ChatGPT? Это мы даже пробовать не будем. Сразу пройдемся по-серьезному. Ну, раз серьезно, то наденем строгий костюм. И вот тут поставим видео на паузу и ремарка. Я делал так в ChatGPT, но при каждой генерации появляются некоторые искажения лица, потому что он максимально близко, но все-таки переделывает всю исходную фотографию. И если продолжить цепочку генераций, то лицо может измениться до неузнаваемости. А здесь изменил положение рук, а так все очень гармонично. Даже складки на пиджаке от позы. Ну, хорошо же. Можно продолжить редактирование цепочкой. Просто пишем следующий промпт. Пусть это будет студийное фото. Как к фотографу сходил, маме отправлю. И если заговорили про фотографов, можно сделать ретушь и цветокоррекцию. Я не вдаюсь в подробности, пусть он сам за меня решит, как обработать фото. И вот результат. Можно, конечно, более подробно описывать, что вы хотите. Вот такая получилась цепочка. Результаты выдаются по блокам, которые можно удалять, если что-то не понравилось, запускать новую ветку, редактировать промпт и генерить заново. Дальше. В Nano Banana можно грузить несколько фото и связывать их между собой. Грузим несколько фото и совмещаем их. Например, просим примерить эту рубашку. По-моему, круто. Смотрится очень естественно, рукава подвернуты. Идем дальше. Если это редактор, то первое, что приходит на ум — убрать людей с заднего плана. И это довольно просто. А вот давайте на этом фото попросим убрать из рук зонтик. Получилось очень гармонично, но руки опущены вниз.
Первое. Нужно было более подробно писать промпт. Второе. Ограничить креативность. Это мы еще сделаем позже. А пока, если можно что-то убрать, то можно что-то и добавить. Правильно же? Берем исходное фото и добавляем на нее собаку, которая бежит рядом с хозяином. Здесь уже уточню, что общая атмосфера должна сохраниться. Результат – дымка, свет, стиль сохранены. Идем к следующей цепочке. Кидаем раскраску, которую, кстати, сделал в Imagen, и сначала просим добавить ей цветов. Да, все дальнейшие действия можно было бы сделать в одном промпте, но я специально делаю цепочку, чтобы посмотреть, есть ли искажения по сравнению с оригиналом. Не креативность, а именно искажение. Никто не сомневался, что получится хорошо. Это просто. Пусть теперь все будет в 3D. Класс. А теперь усложняем. Та же картинка, но посмотрим на нее под другим углом. Сбоку. Получится? Ну, не прям сбоку, но под углом. Все на месте, и он сам гармонично дорисовал то, чего не было в исходнике. А вот теперь переходим к задачам со звездочкой. Nano Banana может понимать ваши наброски как референсы. Я проявил все свои таланты и нарисовал вот такую картинку. Ограничим креатив в 2 раза, потому что хочется, чтобы супергерои дрались на мечах именно в таких позах, как у меня. Есть. Ноги, прыжок, положение тел нравится. Ну и в последних примерах переходим к магии. Не знаю, в каких бы мне ситуациях это понадобилось, но так можно сделать. Берем скриншот с карт. Эйфелева башня. Ставим на ней стрелочку, которая будет задавать ракурс для изображения, и пишем запрос. Стоп. Снова ставлю видео на паузу для ремарки. Первое. Обратите внимание, я не пишу, какую башню нужно нарисовать. Просто башню. Второе. Также можно обозначить на исходнике все, что угодно. Места, где вы хотите добавить элементы, например. А теперь к башне. Все он понял. Мост слева, часть реки в кадре и та самая башня. Ну и финалочка. Можно загрузить совершенно разные фотографии, которые будут содержать обязательные элементы итогового фото. У меня 5. Машина, песики, сумка, наушники и мужчина. И пусть он сам подумает, как это все можно совместить. Смотрится гармонично, но давайте проверим. Ага, наушники он, видимо, просто потерял, ну или нейронка решила не портить укладку. Конечно, это не все возможности. Если найдете что-нибудь интересное, пожалуйста, поделитесь этим в комментариях. Ну, а я добавлю ложку дегтя. Это все-таки тест, поэтому что-то может не работать с первого раза. В этом случае просто попробуйте снова. Бесплатных попыток достаточно, по крайней мере, пока. На этом все. Пожалуй, в современном мире самое главное – оставаться людьми. Во всех смыслах. Александр Рыбаков, Теплица социальных технологий.